В Испании проходят многотысячные митинги в защиту единства страны. В Мадриде люди призвали политиков поскорее договориться о будущем Каталонии. Акция прошла на площади Сибелес под девизом «Меньше ненависти, больше понимания». В Барселоне прошел белый митинг. Люди надели белые футболки без надписей и рисунков. По просьбе организаторов митингующие не принесли с собой ни испанских, ни каталонских флагов. Они выступали за мирное разрешение конфликта и призвали все стороны проявить терпение.